Приветствую вас на канале Техревизор. В этом рейтинге я собрал 6 лучших электрокаминов и очагов на 2022 год. В мой топ попали только лучшие модели из разных диапазонов цен, от 15 и до 135 тысяч рублей. При отборе моделей я обращал внимание на такие характеристики, как мощность обогрева, способ управления, дизайн, визуальные и звуковые эффекты, а также использование новейших технологий для повышения эффективности обогрева и сокращения потребления электричества. А чтобы быть максимально объективным и выявить плюсы и минусы каждой модели, я изучил отзывы покупателей и обзоры экспертов. Прежде чем продолжить просмотр, подпишитесь на канал и не забудьте колокольчик. Так вы не пропустите выход новых роликов. Ну а теперь поехали! И начну я с Dimplex Ignite 50. Модель из серии линейных электрокаминов премиум класса. Сочетает красивый вид и качественный обогрев помещения. Стекло по всей ширине камина обеспечивает безупречный панорамный вид, придает изюминку любому интерьеру. Модель настенного типа высотой 39,6 см. Обладает довольно большой шириной 127,7 см, но маленькой глубиной 14,7 см. Ее легко встраивать в стену за счет узкого профиля. Можно использовать порталы разного цвета и дизайна. Очаг поставляется с прозрачными акриловыми кристаллами, которые имеют 8 видов оттенков подсветки. Алмазоподобные кристаллы создают эффект переливающейся поверхности, от которой красиво отражается свет. Для реалистичной имитации огня использована технология пламени Multifier XD. Дополнительно можно приобрести другие аксессуары для придания эстетики интерьеру. Декоративную гальку, поленье с эффектом тления. Мощность модели 2 кВт. Обогрев обеспечивает энергоэффективная система Comfort Saver. Керамическая система отопления эффективнее, чем кварцевая и требует на 11% меньше энергии. Нагрев осуществляется быстро, скорость и мощность подачи горячего воздуха регулируются автоматически. Электрокамин оснащен высокоточным термостатом, который регулирует степень нагрева для поддержания заданной температуры. Стоит отметить и длительную теплоотдачу. Стекло всегда остается холодным для безопасности окружающих. Для управления предусмотрены сенсорная панель и пульт дистанционного управления. Электрокамин с мощной системой обогрева, надежным термостатом и длительной теплоотдачей обеспечивает энергоэффективный обогрев помещения и привносит уют за счет интересного вида с регулировкой яркости пламени и красивой подсветкой кристаллов. По отзывам на Яндекс.Маркете, все 100% владельцев модели рекомендуют ее к покупке. Пятое место занимает Garden Way Hamilton. Это напольная модель с габаритами 40 на 23,2 на 48,6 см. Выполнена в классическом стиле, оборудована декоративными элементами, закаленным стеклом и стильными ножками. Электрокамин из темного металла оснащен внутренней жаростойкой изоляцией. Это обеспечивает безопасность при эксплуатации. У электрокамина есть регулируемый термостат для автоматического поддержания температуры и тепловой предохранитель. Температура обогрева регулируется в двух положениях – 950 и 1850 Вт. Управление у модели ручное. Панель управления вынесена на лицевую сторону, но скрыта декоративной накладкой, чтобы не бросаться в глаза. У очага есть 3 режима работы. Только обогрев, обогрев с имитацией пламени и только имитация без обогрева. То есть камин может выполнять как функцию обогревателя, так и чисто эстетическую. Цена от 15 тысяч рублей. Это бюджетный камин привлекательного вида с высокой мощностью нагрева, несколькими режимами работы, регулируемой силой пламени. В нем предусмотрены все необходимые элементы для безопасности. Все владельцы модели рекомендуют ее как хороший, недорогой камин. На 4-м месте стоит Royal Flame Vision 42 Lock LED. Электрокамин лаконичного дизайна с габаритами 95 на 42,5 на 21,4 см отлично украсит интерьер любого помещения. Модель 2021 года предназначена для встраивания в декоративный портал. Плоская лицевая панель диагональю 42 дюйма выполнена из стекла. В качестве наполнения использован декоративный муляж дров с эффектом тления и возможностью регулировки яркости. Всего предусмотрено 4 режима. 3 из них представлены разной степенью яркости. От приглушенного до яркого есть режим плавного изменения яркости. Подсветку дров можно выбрать из 3 цветовых вариантов или включить режим подсветки с плавной чередой всех оттенков. Визуализация создается по LED-технологии. Светодиоды обеспечивают яркий, естественный эффект пламени и при этом характеризуются низким потреблением энергии.
Можно включить звуковой эффект потрескивания дров. Есть два уровня громкости. Мощность модели 1500 Вт. Степень нагрева можно выбирать из диапазона от 22 до 30 градусов. В верхней части корпуса находится канал для выхода нагретого воздуха в помещение, который нагнетается посредством встроенного тепловентилятора. Панель управления расположена справа на корпусе, но управлять настройками можно и с помощью пульта. При этом индикация параметров выводится на дисплей, который автоматически гаснет после завершения установок. Цена от 65 тысяч рублей. В сравнении с предыдущей моделью обладает широким диапазоном настроек, позволяет менять или отключать яркость пламени и подсветку, звуковые эффекты, выбирать температуру нагрева, а также есть возможность дистанционного управления. Все владельцы модели рекомендуют ее к покупке. Тройку лидеров открывает Electrolux Classic EFP-P 1020LS. Модель небольших габаритов предусматривает установку вовнутрь портала. Передняя панель представлена стеклом, которое открывает вид на имитацию пламени. Его яркость можно регулировать в 5 положениях. Снизу очаг обрамлен декоративной решеткой, внутрь которой укладываются угольки. В верхней части корпуса, в выступающей части, расположены выходные отверстия. Здесь же расположены кнопки управления с индикаторами работы. Управлять настройками можно и пультом. Модель обеспечивает нагрев в двух положениях, с мощностью 1 и 2000 Вт. Также может работать без обогрева и использоваться как украшение интерьера. При этом потребление энергии составляет всего 6 Вт. Цена от 18 тысяч рублей. Это бюджетный камин, обладающий хорошими характеристиками, высокой мощностью, регулировкой яркости пламени, дистанционным управлением. Ожидаемо он уступает дорогим электрокаминам, поскольку не предусматривает точной регулировки температуры обогрева и не отличается реалистичностью картинки. Но 98% пользователей считают вариант оптимальным по соотношению цена-качество. Второе место в рейтинге занимает Real Flame Candle 24. Этот электрокамин очень компактный, 46 на 63,4 на 12,8 см. Дизайн не предусматривает рамок, чем обеспечен наилучший вид при встраивании в обрамление. Плоское стекло открывает вид на муляж тлеющих поленьев. За реалистичность эффекта горения отвечает технология имитации пламени, 2D-эффект и светодиодные лампы. Для придания большего уюта предусмотрен звуковой эффект потрескивания дров. Мощность обогрева 1500 Вт. Регулировка обогревом возможна в двух положениях. Для выхода горячего воздуха в верхней части корпуса есть отверстие. Управление возможно как с помощью кнопок на корпусе, так и с помощью пульта. Цена от 30 тысяч рублей. Если сравнивать с предыдущей моделью, более стильная, позволяет включать звуковой эффект для придания уютной атмосферы в помещении. Более дорогим моделям уступают возможностью точно регулировать температуру или менять яркость и подсветку. Все 100% владельцев модели рекомендуют ее к покупке. И лидером моего топа стал Electrolux EFP-P 2520LS. Модель небольших габаритов 44,2 на 61 на 20,5 см. Выполнена в черном цвете. Благодаря лаконичному дизайну она вписывается органично в любой интерьер. Электрокамин предназначен для встраивания в нишу или портал. Стеклянный фасад открывает вид на пламя и тлеющие дрова, а также на кирпичную кладку внутри очага. За реалистичность визуальных эффектов отвечает технология Real Fire Perfect. Яркость пламени можно регулировать в 5 положениях. Звуковой эффект потрескивания поленьев можно включать и отключать при желании усилить визуализацию. Предусмотрено 4 уровня громкости для выбора наиболее комфортного. Мощность модели 2000 Вт. Она может работать на двух режимах обогрева, на полной и половинной мощности. Выходные отверстия у модели более широкие и расположены в нескольких уровнях для быстрой передачи горячего воздуха в помещение. Также очаг можно включать в режиме без нагрева, чтобы он выполнял чисто декоративную функцию. При этом уровень потребления электричества не превышает 6 Вт. Кнопки управления расположены в верхней части. Также менять настройку и режимы можно с помощью пульта дистанционного управления. Цена от 25 тысяч рублей. Если сравнивать с предыдущей моделью, обладает большей мощностью нагрева, возможностью включать и отключать звуковые эффекты, а главное, более реалистичным звучанием и визуализацией. 98% пользователей считают модель оптимальной в своем сегменте цен. Это был рейтинг лучших электрических каминов и очагов 2022 года. Напоминаю вам, что посмотреть стоимость всех моделей можете по ссылкам, оставленным в описании. Не забываем подписываться и ставить лайки. Надеюсь, вам был полезен рейтинг. До встречи в новых видео.